О, хайо, Кальцифер с вами. Да, типа того. На экране у нас Valiant Hearts. Так. Побежали. Таблички. Типа чё? Типа смерть? Ага. Значит, я что-то пропустил. Возможно, мне надо какую-то палку взять. Не, не надо. Зыбучие пески это или чё, блядь? Ну, наступи, я сейчас чё, и сдохну сразу. Ну, бежим обратно. Так, и чё за нахуй? Блять. Чуваки, мы застряли нахуй. Я вот чуть-чуть проковырял, буквально чуть-чуть, все, Эмиль уже не мог вылезти. Он тупо, блядь, думал, что все пизда. Застрял нахуй. К хуям. Нихуя не понял. Так, это мертвое, это мертвое, вот это не мертвое, значит. Понял. Эх, блядь, чуть не сдбле. Так, чё это за трубы нахер? Грей нахер. Логично. Не, нихера не логично, хули оно погасло. Ты с ним подольше поиграйся. Ща ему под затыльника влеплю. Чё надо? Эмил, hurry up. Куда мне это подтащить надо? Ага. Ты эту хуйню отпусти. Хорошо, хорошо, давай, давай. Небольшая запиночка. Так, что тут у нас? Типа, мне надо эту игрушку сюда запихнуть. Ага.
Допустим. Так. Да, блядь, уебан, Сергеевич, блядь, нахуй ты мне пишешь? Гандон, нюхни газку с моей жопы, блядь. Пидарас. Так, получается, оттуда мы гномыча выкурили. Выкурили. Какие кулеры? Ты же сейчас не сдохнешь? А, вроде нет. Оу, шу, оу. Вот и долбоёб, блять. Сука, дебил, блять. Ну я вообще хэмбэлэм, блять. Пёс, а ну-ка, отвлекающий маневр. На, блядь. По башке. Так, чё тут у нас? Кольцо. Бам. Шпротина, значит. Ясно. Фальшивка. Опа. Опа. Сложно слишком. Пёс. Стой здесь, никуда не ходи. А, ну можно и так телепортнуться, в принципе. Блядь. Я чуть отвлекся. О, да. Ой, бля. Вот сюда встань. Ну типа, чё, вот так вот, наверное. А, блин! Пёс, ты там живой? Надеюсь. Пацан к успеху шел. Не повезло, не фартануло.
блядь. Так. Блять. Не закинул. Сука, как его туда закинуть, блядь? А, понял. Блядь! Типа поджигать кто будет? Изи. Бан, блядь, горелка. Бунзину. Лос, блядь, хуюс, блядь. Пошел нахуй. Гендон. Нех не газ, смеш. Вот эта лестница крутая. Че там отъебнуло? Нихера тут не, блядь, прикинь. Нахуй мне, блядь, это... Лестница вообще тогда нужна, если там нет нихрена. Сука! Алло. Окей. Все, давай. Звонят, отвлекают, ёбаный в рот. Хоть бы раз нормальное видео записать без помех всяких. Опачки. Блять, спрыгивай! Ага. Ага. А, ну все, я понял. Блять, ты мне зажигалку-то отдай. А, чё? Не вдуплил. Опять не вдуплил. Гребаных часов спустя. Как же, блять, сразу не догадался, ебаный твой в рот, нахуй, а, блять.
Ебаные, блядь, огнеметы. Фашисты, блядь, вонючие. Брестен, Брестен, аж Брестен, Дедехтас. О, блядь, попался. Все, выбираемся. Ебать. Тигра хуигра что-то там, блять. Опять он кричит: help me, Emil. Emil, help me, Emil. Help me, Emil. Помоги мне, Emil. Типа, помоги. Хири уп. Я что-то же, блядь, все открывал. Хули вы меня наебаете, блядь. А, блядь. Типа чё? Та же самая локация, но теперь, блядь. Что нахуй? Хуря, блядь. Иди нахуй. Дебил, блядь. У меня тут фрица ебаная, блядь. Блять, стена. Угу. Охуенный геймдизайн. Ебейший. Мне, блядь, надо было дождаться пока. Типа чё? Ну всё, проебали, значит, дебила. Where the hell? How old? Yeah. Блядь, ты мотал, ебать, нахуй. Лови, пидорас. Фашистская ебала, блядь. Это, блядь, сколько угодно. Вообще, хавай, не обляпайся просто. Сдохни, пидорас, блядь.
Уебище, блять, ебано. Хотя форт был частично разрушен, немцы смогли его удержать. Операция провалилась. Хуёво! Я считаю. Глава третья. Маковые поля. Родная моя, война забрала у меня лучшего друга. Он был для меня как брат. Я не представлял, как трудно будет проститься с ним навсегда. Есть и хорошие новости. Карл сейчас вдали от фронта. Он поправляется. Увижу с ним, как только смогу. Напиши про себя. Как вы там? В Сен-Миэле стало спокойнее? Карл узнал, что все стало намного хуже. В последнем письме Мари сообщила, что их сын тяжело заболел. Карл понял, войне не будет конца, и принял решение: нужно бежать. Опа. Типа чё? Так. Сердели сосисочные. Трубку забить ганжей. Ну охуеть, тебя запросы, бать. О, ебать, скрытый хаос. Подкинь что-нибудь, а? Нахуй тебя вагонетку прислал. Допустим, окей. Ебать, локация здоровая, это просто охуеть. Этот срать хочет ему, блядь, таблетосы нужны какие-нибудь. Блядь, толкай, алё. Угу. Гудбай, блядь. Это просто пиздец, какая огромная локация, это охереть можно. Бегать туда-сюда, еще искать какой-то айтем. На каждого. Так. Сиральники. Хуль тут залез? Что-то кидать хочешь? Ясно, опять что-то кинуть. Или палкой подпереть, типа. Так, вода. Окей. Ну, типа камня. Так. Изи. Не работает. Thank you.
Блять. Так, воду надо подать вот отсюда. Блять, мышки жаль, в игре нет. Так, вот где у нас синяя труба, ее надо подать вот в эту нижнюю, получается. Она идет. Вот так. Или может быть вот так. Нахуй вообще вот эта, блядь, труба нужна, если она... Блядская дура, нахуй, какие же уебищные, блядь. Охуеть, блядь. Само получилось. Заебись, задачку решил. Так. Стоп. Не взял. Так. Доброе утро, нахер, блядь. Чё ты там спизденоус? Клаус, хуяус, блядь. Где тут, блядь, выход? Опа. Записки спиздил, охуеть. Красава ты, Карлито. Снорк френдикен. Ой, блядь, уебаны на соседях, блядь. Гондоны ебаные со своей сверлилкой, блядь. Ладно, похуй, ебал я их в рот. Пидорасы, блядь, сука, 10 лет уже свой ремонт ебаный делают. Пошли, Бенни, нахуй, блядь. Гух ты нахт, ебать, хуяхт, пошел нахуй. Пидорахт. Так. Погнали. Сука, теперь, блядь, стучат еще хуесосы ебаные, блядь. Чтоб вас молоток нахуй отъебнул, блядь. Скидывай. Молодец. Скидывай. Хорош. А, мне только этот, блядь, блядский мешок нужен был. Так, типа куда? Угу. Всё, блядь. Обосрался. Страх. Ебани его, блядь. Так.
свой ганджубас, блять. Ебаные полки. Сейчас все тут разъебу, блять, помидорами. Сука, ты эти хуйню схавать мог, блять. Забить собак мясом кормить во время войны, просто охуеть, блять. По-моему, такой хуйней никого, блять, не кормят, кроме, блять, собак. В этой игре. В мисочку, конечно, блять. О, люблю кусачки, они мне так, это самое, харяб, время, типа, блин. Съёбываем нахуй. А, блядь. Ебаные светильники, нахуй. Что делать будем? Пиздец, блядь. Всё, сидим, пердим. Валим, валим, валим. Блять, кусачками, кусачками, долбоёб. А, ебать, беспалевное место. Охуеть. Вот это пиздейшн. Шнеля, шнеля. Рукенс, хэнс, апен. Завещал. Или кто? Хуй знает. А, это типа его бабу накрыла. Да, она ведь завещала. Продолжим уже в следующей серии. Всем спасибо, кто смотрел. С вами был Кальцифер. Всех люблю и обнимаю. Всем удачи. Всем goodbye. А муха тоже вертолет, но без коробки передач. А по стене ползет пельмень, и все коленки в огурцах. Он деревянный, как кирпич, он волосатый, как трамвай. А эта песня про любовь.